Abi pušu līdzpriekšsēdētāji Latvijas Republikas satiksmes ministrs Uldis Augulis un Krievijas federācijas transporta ministrs Maksims Sokolovs parakstīs tikšanās protokolu. Уважаемые представители МИДИ, завершилось заседание Международной комиссии, и сейчас обе стороны, министр сообщения Латвийской Республики Уильямс Аугус и министр транспорта Российской Федерации Максим Соколов, будут подписывать протокол заседания. Спасибо. Labdien, cienīgi. Labdien, cienītie mediju pārstāvi, ņemot vērā, ka esam kaimiņu valstis, Latvija un Krievija vienmēr ir bijis nozīmīgs ekonomiskais partners, un par to liecina mūsu ilgā un ciešā sadarbība dažādās jomās. Šodien esam aizvedījuši 7. Latvijas-Krievijas starpvaldību komisijas ekonomiskās, zinātniski tehniskās, humanitārās un kultūras sadarbības jomas sēdi, kuru vadījām kopā ar godājamo Krievijas transporta ministru Maksimu Sokolovu kungu un sēdes protokolu jūs klātbūtnē parakstījām. Dobrdien, uvažājumi žurnalisti. Učitvojot to, što mi izdēļu sasiedzini, Rasija ir Latvijas sivādumu značinu ekonomiskim partnerom. И об этом говорит также наше долгое и тесное сотрудничество в разных отраслях. Сегодня мы провели 7-е заседание Межправительственной комиссии по экономическим, научно-техническим, гуманитарным и культурным вопросам, которые мы руководили вместе с министром транспорта Российской Федерации господином Максимом Соколовым. И только что в вашем присутствии был подписан протокол заседания. Es kā starpvaldību komisijas Latvijas puses līdzpriekšsēdētājs un satiksmes ministrs esmu sevišķi gandarīts, jo transporta nozarē Latvijai šobrīd īpaši svarīgi ir sadarbība ar partneru valstīm Eirāzijas transporta koridoru pārvadājuma attīstības kontekstā, kur Krievija ir nozīmīgs spēlētājs, un mūsu savstarpējā sadarbība ir balstīta uz kopīgām ekonomiskām interesēm. Я как сопредседатель с латвийской стороны комиссии и министр сообщения особенно удовлетворен, потому как в транспортной отрасли для Латвии особенно сейчас важно сотрудничество с странами-партнерами в контексте развития Евразийского транспортного коридора, где Россия на сегодняшний день является важным игроком, и наше совместное сотрудничество основано на совместных экономических интересах. Lai gan tikšanās ar Krievijas pusi starpvaldību komisijas formā notiek pēc 4 gadu pārtraukuma, sadarbība dažādās abas valsts interesējošās jomās ir bijusi aktīva un attīstījusies nepārtraukti, proti praktiska sadarbība ikdienā norisinās robežu kontroles, transporta, migrācijas, kultūras un mākslas jomā, kā arī daudzās citās nozarēs. Несмотря на то, что встреча Межправительственной комиссии в таком формате Межправительственной комиссии происходит, протекает после 4-годичного перерыва,
сотрудничество между нашими странами в разных областях, интересных для обеих сторон, было активным и развивалось постоянно. То есть практическое ежедневное сотрудничество было по пограничному контролю, по транспорту, по вопросам миграции, культуре и искусства и разных других областях. Sēdes laikā izskatījām vairākus apusēji būtiskus jautājumus par sadarbību transporta, humanitārajā un muitas jomā, reģionālo un tirdzniecības ekonomisko sadarbību, kā arī tiesiskās bāzes pilnveidošanu un Latvijas-Krievijas biznesa sadarbības attīstību. Vakar visas dienas garumā notika aktīvs darbs ekspertu līmenī starpvaldību komisijas ietvaros izveidotajās ekonomiskās sadarbības, transporta, humanitārajā, kā arī reģionālās un pārobežu sadarbības darba grupās. Российского бизнеса, деловых кругов. Всегда в течение всего дня активно проводилась работа на уровне экспертов в рабочих группах межправительственной комиссии. Это рабочие группы по экономическому сотрудничеству, транспорту, гуманитарная группа и группа по региональному и приграничному. No savas puses informēšu par galvenajiem Latvijas-Krievijas starpvaldību komisijas sēdes darba kārtības jautājumiem, par kuriem esam vienojušies turpmākai sadarbībai. Pirmais komisijas sēdes darba kārtības jautājums bija Latvijas un Krievijas tirdzniecības un ekonomiskās sadarbības attīstīšana, jo Krievija ir nozīmīgs sadarbības partners starptautiskajā tirdzniecības un investīciju jomā. 17. Gada pirmajos mēnešos ir novērojams investīciju pieaugums, kā arī sekmīgi paplašanās sadarbības starp abu valstu uzņēmējiem. Kopumā 2017. Gada pirmajā pusgadā salīdzinājumā ar pagājušo gadu kopējais preču tirdzniecības apjoms palielinājies par 14%, bet ekonomikas apjoms uz Krieviju palielinājies par 32%. Ибо Россия является важным партнером сотрудничеству иностранной торговли, зарубежной торговли и инвестиций. И в первых месяцах 2017 года мы наблюдаем, что есть рост инвестиций и успешно расширяется сотрудничество между деловыми кругами обеих сторон. В первом полугодии 2017 года, по сравнению с предыдущим годом, соответствующим этапом, общий объем торговли товарами увеличился на 14%, а объем экспорта на Россию увеличился даже на целых 32%. Šī gada martā Maskavā norisinājās Latvijas-Krievijas starpvaldību komisijas ekonomiskās sadarbības darba grupas sanāksme, kuras laikā eksperti vienojās stiprināt un paplašināt abu valstu tirdzniecības iespējas, rast jaunas sadarbību formas un iespējas kopīgiem abas puses interesējošiem ekonomiskās sadarbības projektiem. Un rezultātu mēs jau redzam pēc dažiem mēnešiem. В Москве проходил
хотела заседание рабочей группы по экономическим вопросам, по экономическому сотрудничеству Латвийско-Российской комиссии, во время которой эксперты договорились о присоединении и расширении торговых возможностей между двумя странами и о новых формах сотрудничества и возможностях реализовать общие, обоюдно интересные проекты по сотрудничеству. И результаты мы видим уже через несколько месяцев. Vakar arī norisinājās Latvijas darbdevēja konfederācijas rīkotā lietišķā sadarbības padomes sēde, kurā piedalījās gan Latvijas puses darbdevēji, gan Krievijas uzņēmumu organizāciju pārstāvi, uzņēmēji pārunāja nepieciešamo rīcību un iesaisti dažādu uzņēmēju darbības veicinošu jautājumu risināšanā, taiskaitā starpvaldību komisijas līmenī. Вчера проходил деловой совет, совещание делового совета, организованное Конфедерацией латвийских работодателей, где приняли участие как работодатели латвийской стороны, так и представители российских организаций предприятий. И деловые круги говорили о необходимых действиях, о необходимости подключаться в решение разных вопросов, связанных с деловыми вопросами, с гражданской деятельностью, в том числе на уровне межправительственной комиссии. Savukārt, otrs būtisks komisijas sēdes darba kārtības jautājums bija transporta nozare un tranzīts. Esmu gandarīts, ka sadarbība transporta jomā starp abām valstīm attīstās pozitīvā virzienā, ņemot vērā, ka pieaudzis auto pārvadājuma apjoms starp abām valstīm vienojāmies apmainīties ar 3000 papildus universālajām atļaujām auto pārvadātājiem šim gadam, kas nodrošinās kravu pārvadājumu nepārtrauktību starp abām valstīm. Были вопросы, связанные с транспортом и транзитом. И я удовлетворен, что сотрудничество России транспорта положительно развивается между двумя странами. И учитывая то, что число объемов перевозок повысился между двумя странами, мы договорились обменяться с 3000 дополнительных универсальных разрешений для перевозчиков в этом году, что обеспечит непрерывность транспортного потока. Esam arī vienojušies, ka līdz gada beigām parakstīsim līgumu par tiešajiem starptautiskajiem pārvadājumiem pa dzelzceļu. Latvija no savas puses ir veikusi visas nepieciešamās procedūras un saskaņojas līgumu, esam gatavi to parakstīt, tik līdz arī Krievijas pusē būs pabeigts nacionālās procedūras. Уже согласовала договор, мы готовы его подписать, как только российская сторона закончит процедуру на своей стороне. Kā jau minēju sākumā, viena no Latvijas transporta nozares prioritātēm ir Eirāzijas transporta koridora attīstība un jauna kravu piesaiste tranzīta koridoram caur Latviju, jebkuru jaunu partnerību izskatām visa reģiona kontekstā. Tāpēc Latvijas sadarbība ar Āzijas valstīm norit roku rokā ar sadarbību starp Latviju un citām tranzīta koridorā iesaistītajām valstīm, taiskaitā Krieviju. Komisijas sēdē ar Krievijas kolēģiem vienojāmies stiprināt sadarbību Eirāzijas transporta koridora attīstībā un kopumā
sekmēt starptautisko sadarbību kravu tranzītā, kontēneru pārvadājumiem maršrutā Ķīna, Eiropa, izmantojot Latvijas un Krievijas dzelzceļa infrastruktūru. Kā jau es teicu savā sākumā, ministrija Ķīna paprosta Latvijas transporta oblasti attīstību Eurāzijas transporta koridora. Ir priekšā novu kruzu tranzītā koridora caur Latviju. Любое новое партнерство мы смотрим в этом плане, смотрим в контексте всего региона. Поэтому латвийское сотрудничество со странами Азии происходит рука об руку с сотрудничеством между Латвией и другими странами, вовлеченными в транзитный коридор, в том числе с Россией. И на заседании комиссии мы договорились с российскими коллегами укреплять наше сотрудничество в развитии Евразийского транспортного коридора и в целом поощрять международное сотрудничество по транзиту грузов, контейнерных перевозках, маршруте Китай-Европа, используя Tāpat aktīvi sadarbosimies, lai palielinātu kravu pārvadājumu apjomus transporta koridora ziemeļi dienvidi ietvaros, kas nodrošina kravu plūsmu no Indijas uz Eiropu. Vienlaikus arī aicināju turpināt aktīvi izmantot mūsu ostas kravu apkalpošanā un attīstīt arī ražošanu. Мы также будем активно сотрудничать для того, чтобы увеличить объем грузоперевозок по транспортному коридору Север-Юг, для того, чтобы обеспечить поток грузов из Индии в Европу. И одновременно я приглашал Россию продолжить активно использовать наши порты для обслуживания грузов и развития производства. Pārzināju vairākus priekšlikumus robežšķērsošanas uzlabošanai, gan kravu satiksmes atvēršanai caur vientuļī Ļudonka robežkontroles punktu, gan tīra konvencijas piemērošanu Terehova Buračka kontroles punktā, gan citus nozīmīgus soļus robežšķērsošanas pilnveidošanā. Vienojāmies veikt kopīgu situācijas monitoringu, infrastruktūru attīstīt sinhroni abās pusēs un censties nodrošināt nepieciešamo finansējumu. Мы рассмотрели и несколько предложений по улучшению пересечения границ и открытие грузового сообщения между через ПКП Ветлуги-Лутонка, а также применение ТИР-конвенции на контрольном пропускном пункте Терехов-Брачки, а также другие важные шаги для усовершенствования пересечения границ. Мы знаем, что мы договорились, что будем общими силами заниматься мониторингом ситуации и одновременно синхронно развивать инфраструктуру с обеих сторон и попытаться привлечь необходимое финансирование. Savukārt, trešais šīs dienas komisijas sēdes darbkārtības jautājums bija veltīts reģionālajai un pārobežu sadarbībai. Eksperti ir vienojušies rast jaunus savstarpēju sadarbības veidus ar mērķi nodrošināt Latvijas-Krievijas pārobežu un reģionālo sadarbību jaunā līmenī. Третьим вопросом порядка дня было региональное и приграничное сотрудничество, и эксперты договаривались, договорились о нахождении новых способов сотрудничества с целью поднятия приграничного регионального сотрудничества между Латвией и Россией на другой уровень. Šajā kontekstā nepieciešams turpināt darbu pārobežu sadarbības programmas Eiropas Savienība, Krievija, Latvija, Krievija 2014-2020. Gadam ietvaros.
programmas ietvaros īstenotie projekti sniegs nozīmīgu ieguldījumu pierobežas infrastruktūras attīstībā un tādās jomās kā uzņēmējdarbības sekmēšana, vides aizsardzība, robežu pārvaldības un drošības uzlabošana. И проекты, которые будут реализованы в рамках данной программы, будут важным вкладом для развития приграничной инфраструктуры и таких областях, сферах, как поощрение предпринимательской деятельности, защита среды, контроль над границей и улучшение безопасности. Visbeidzot, 4. Komisijas sēdes laikā izskatāmais jautājums bija sadarbībā humanitārajā jomā, kas aptver plašu jautājumu loku, tai skaitā vēstures jautājumus. Sēdē vienojāmies, ka līdz gada beigām notiks Latvijas-Krievijas starpvaldību komisijas humanitārās darba grupas ekspertu tikšanās, lai diskutētu par abām valstīm būtiskiem jautājumiem, скайта нозимигием вестурснотиками. И, наконец, четвертый вопрос распорядка дня. Это было сотрудничество в гуманитарной сфере, которое охватывает широкий круг вопросов, в том числе вопросы истории. На заседании мы говорили, что до конца года встретятся эксперты гуманитарной рабочей группы Латвийско-Российской международной комиссии для того, чтобы провести дискуссию, говорить о важных вопросах для наших стран, в том числе вопросах истории. Kopumā šajās divās dienās ir noticis svarīgs darbs, nodrošinot būtisku platformu Latvijas un Krievijas sadarbības stiprināšanā, īpaši ekonomiskās sadarbības kontekstā vēlos pateikties Sakalova kungam par līdzinējo sadarbību. Ceru arī turpmāk uz rezultīvu un abām pusēm izdevīgu un vērtīgu sadarbību. Paldies par uzmanību. Которая обеспечивает существенную платформу для укрепления латвийского и российского сотрудничества, особенно в контексте экономики, экономического сотрудничества. И я хочу поблагодарить господина Соколова о добром сотрудничестве до сих пор и надеюсь, что наше сотрудничество будет и продолжаться да, во благо обеих сторон. Спасибо за внимание. Paldies, Alvīgumam, un vārds uzrunai Krievijas federācijas transporta ministram Maksimam Sokolovam. Ну, благодарим Уважаемые коллеги, прежде всего хочу поблагодарить за гостеприимство, которое почувствовала вся Российская Федерация во время проведения очередного 7-го заседания нашей межправительственной комиссии в эти дни в Риге. Даже изменчивая балтийская погода благоволит нам, и мы видим, что сегодня над Ригой солнечный день. Тот результат, который мы достигли сегодня, подписание протокола нашего заседания, это лучший ответ на вопрос, в каком состоянии находятся сегодня торговые, социально-экономические отношения между Россией и Латвией.
и официальная статистика по экспортно-импортным операциям, и данные по перевозкам грузов и пассажиров между нашими странами говорят о восстановлении отношений и начале роста по многим показателям. Un ekonomikas rādītāji par eksportu un importu apjomu, par kravu pārvadājumiem, parāda, ka šobrīd attiecības atjaunojās un turpina attīstīties. Сегодняшнему заседанию предшествовала большая работа экспертов различных ведомств, рабочих групп и наших дипломатов, личных послов, которые все вместе внесли свой вклад в достижение этого результата. Šodienas tikšanās reizē iepriekš to sagatavoja divas darbs, ko ir veikuši gan mūsu eksperti, gan darba grupu pārstāvji, gan diplomāti, mūsu vēstnieki. Обсудив широкий спектр вопросов по всей повестке наших социально-экономических отношений, мы наметили дальнейшие шаги на будущее. Un runājot par mūsu dienas kārtību un dažādiem tās aspektiem, mēs esam ieskicējuši tos turpmākos soļus, ko gribētu veikt turpmāk. Это и совершенствование нормативно-правовой базы в части скорейшего подписания в уже по итогу в пределах этого года соглашение о прямом международном железнодорожном сообщении. Это и гандрисовская база спилмейдошен, и шагер бейга парекствует лигуму пар пешием, зелсцей парвагаймем. И продолжение работы в части подписания соглашения о гуманитарном сотрудничестве в области культуры. Тас и рабидиношнас пар гуманитарас и сагарбейбс вейцинашн культуры сиома. И совместная работа по развитию трансевразийских коридоров, проходящих через территории России и Латвии, таких как север-юг и запад-восток. Сегодня Латвия обладает высокоразвитой транспортной инфраструктурой и компетенциями и международными стандартами в части транспортной логистики. И это конкурентное преимущество, которое должны использовать наши страны в части организации транзитных потоков на нашем евразийском континенте. Šobrīd Latvijai ir gan attīstīta transporta infrastruktūra, gan arī kompetence jautājumos, kas saistīta ar transporta loģistiku. Un tā ir konkurences priekšrocība, ko mums noteikti ir jāizmanto, lai piesaistītu strādāt kopā ar Latviju transporta koridoru, Eirāzijas valsts transporta koridoru attīstīšanu. Не только в области транспорта, по каждому из направлений нашей деятельности сегодня мы поставили перед собой ряд задач, которые продвинут наши отношения на еще более высокий уровень. И я хочу отметить тот настрой, с которым наша комиссия, наше ведомство и наш деловой совет, наши бизнесмены обсуждали эти вопросы и те перспективы, которые мы видим в ближайшем будущем. Uzņēmējiem gan restauriem apspriežot šos svarīgos sadarbības jautājumus. Поэтому я хочу пожелать всем участникам нашей совместной нашей комиссии, нашей совместной работы успешной реализации всех намеченных планов и особенно поблагодарить своего коллегу, господина сопредседателя, дорогого коллегу министра, господина Алгулиса, не только за радушие, гостеприимство, но и за личные усилия в работе нашей межправительственной комиссии ПАЛТАС. Un tāpēc es gribētu pateikties visiem šīs sanāksmes organizētājiem,
un, protams, arī satiksmes ministram Aldam kungam par viņa ļoti labvēlīgo attieksmi, par viņa ieguldījumu, personīgo ieguldījumu šīs sanāksmes gaitā. Paldies! Dalīt pasākumā.